Всем привет! Сегодня мы в метель проходим на 2 секретные концовки. Ладно, давайте я перемотаю на тот момент, когда уже нужно будет, к концу, короче. Твою же мать! Кто это там шумит? Давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Короче, надо в лифт зайти. И нам нужна сейчас отмычка. Дождаться, пока мы в самый низ доедем. Будь ты проклят! И вот. Мы отмычкой должны открыть этот замок. И мы прошли. Для второй секретной концовки, это не совсем концовка, скорее способ. Здесь надо легко разломать стену. Где ты, черт Вот так. возьми? И дальше пройти. Здесь потом можно будет и еще что-то сделать, но я пока что не знаю что. Вот. И дальше пройти. Все, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был я, Марк. Всем пока.